Ну вот, последний, крайний комплекс камин с печкой сделанный. Все по той же схеме, ничего нового, с небольшими усовершенствованиями. Ну, эти мешки из-под смеси, но они не горят, не сырые просто. Ну, вот. Можно посмотреть поближе. Ну, вот говорят, плохой шов. Не знаю. Говорят, того не понимаешь, что как бы кирпич-то до 7 миллиметров бывает. А уж 2, 3 и 4 сплошь и рядом.